I want to ask. Энергия кундалини и ведь моя собственная энергия это разные вещи. Her Kundalini energy and the Kundalini energy and her own energy, is it the same energies? У меня очень много энергии, но она, вот я хочу узнать, это энергия кундалини или какая-то просто другая, которая дана от природы? She has a lot of energy, she feels a lot of energy inside, but she wants to know whether this is the Kundalini energy or this is some other different energy given to her from the nature. И еще один вопрос, то есть правда, что до 28 лет энергия кундалини, она самостоятельно, то есть в таком бодрствующем состоянии, а после 28 лет нужно поднимать медитацию. And the other question is, she heard that until the age of 28, the Kundalini energy works on its own, and after the age of 28, one should lift up the Kundalini energy all the time, work on it. Say again this question. She thinks that, and somebody told to her that until the age of 28, 28, Kundalini energy works on its own, i.e. it is given and it works. And after this age, you have to work to uplift the energy all the time, make some efforts. So first thing you asking, whatever energy is Kundalini or something different? Да, первый То вопрос. есть одна ли это энергия кундалини и моя собственная, которой очень много? Yeah, the first question is whether these two energies are the same. You have energy, body energy. У тебя есть энергия в теле, Then you have mind energy. у тебя есть энергия в уме, And then you have being energy. и у тебя есть энергия существования. And these three level has, but real Kundalini start from being. Существует три уровня, но настоящая энергия кундалини начинается на уровне существования. And when your Kundalini is waking, you will feel your energy is lifting from backbone. Когда твоя энергия кундалини будет просыпаться, ты почувствуешь, что она просыпается из задней части костей. And but before it, Но you feel energy also in front. до этого ты Sometimes будешь energy in belly, чувствовать sometimes in heart, энергию sometimes here, с sometimes. передней части стороны, иногда в районе живота. And it's called Kundalini, but really it is not Kundalini. But calls also Kundalini. И она называется кундалини, хотя по-настоящему это не кундалини. It is mind, mental energy. Это ментальная энергия, энергия ума. And this energy flow through front. Feel front chakras. И эта энергия протекает по передней части наших чакр. And body energy, just you feeling body, sometimes happening in body, but whenever happening in mental energy, also feeling in body. И энергия, которая протекает в теле, ты ее чувствуешь телом, но и ментальную энергию ты тоже чувствуешь телом. Mostly saying this, when you feel any in front chakra, something, some Обычно energy говорят, moving, когда called ты чувствуешь Kundalini, but it is энергию. not real Kundalini. Передней частью это нереальная энергия кундалини. Real Kundalini go backside. Реальная энергия кундалини идет по задней части твоего тела. And this you can feel very, very, very when you aware. И это ты можешь чувствовать только когда ты в состоянии полной осознанности. Like, sometimes you sitting in satsang, suddenly you feeling here something is, you full of energy, Иногда ты сидишь something на happening, сатсанге full и of чувствуешь, heart. что в твоем теле много энергии в районе This is сердца. not called Kundalini, but not real. Это как кундалини, но это не кундалини. It is your emotion and mental energy is working. Это твоя эмоциональная и ментальная энергия работает. So, and second thing you asking after 28, Второй вопрос по поводу возраста 28. till 28 energy is going automatic. Это правда, до 28 энергия потечет автоматически. No, for waking Kundalini you need to work. Для того, чтобы проснулась энергия кундалини, тебе нужно работать.
lifting energy only whenever you are aware, then it will be lift up. И энергия будет подниматься только когда ты в полной осознанности. This is no meaning of any age, this year or that time, till that time. Неправильно поняла. Это не зависит от возраста. Нет, до 28 просто. But one thing also, not 28, even 35. Till 35, your energy, everybody energy automatically going in high. Но до возраста до 35 энергия автоматически идет наверх. Even in the world, who not spiritual, who not searching, also energy go up. Даже у тех людей, которые не находятся в поисках, которые находятся в Because социуме, they are full of energy они полны энергии till 35. до возраста 35. Mostly average age is 70. 70? 70 is average. People are dying mostly 70 around. Большинство людей умирают в возрасте 70. Can die 50, can die 60, but somebody can die 90, but average is 70 years. Кто-то может в 50, в 60, кто-то в 90, но средний возраст 70. So 35 is middle. Поэтому 35 это половина пути. So as you born and slowly your energy is going up till 35 very high energy. Поэтому, когда ты рождаешься, до 35 твоя энергия все время поднимается наверх. And after 35 automatic downwards start. А после 30 автоматически она спускается вниз. And after 35 if you are meditate, you are aware, all the time aware, then your energy can be lifted up till end. И поэтому после возраста 35, если ты будешь медитировать, если ты будешь все время в осознанности, то твоя энергия тоже будет подниматься So наверх. before 35 automatic everybody's energy going up. Поэтому до 35 автоматически поднимается наверх. And if you are aware, you are seeking, you are aware, you are watching, then much more happening. И если ты еще при этом медитируешь и находишься в осознанности, еще больше энергия поднимается наверх. And mostly in everybody in world, 2 times happened in life when they have very peak, touching the peak. И в жизни каждого человека есть 2 момента, когда они достигают пика. Mostly happened before 35. Один до 35. Mostly meditator seekers has this thing. В большинстве случаев это таким образом для тех, кто медитирует. When the seeking start, they are young, 20 years, 25, Они 30. начинают искать в возрасте At 20-25. that time energy anyhow very strong. И их энергия как таковая уже очень сильная. And if you push this energy, give direction to go in more, and then Если very дать fast. направление этой энергии, то она еще быстрее потечет. And this time, if anybody, one time coming in everybody in life. Once. Человек приходит на Землю только один раз. Before 35. Whatever he used with this energy. До 35, чтобы он не делал с этой энергией. And if they used to go in world, be success in world, they can be success very. Если они хотят пойти в социум с этой энергией, то они могут And стать if they успешными в go социуме. in, they can be success inside also. А если они пойдут в внутреннее путешествие, то они смогут преуспеть в нем. And mostly happen every 7 years you have chance, opportunity. Каждые 7 лет у вас есть шанс, возможность. Every 7 years your door is open. Каждые 7 лет открывается дверь. 7, 14, 21, 28, 35, 7, 42, 14, 49. 21, This all time is very strong. 35, 42, 47. And if anybody awakening or starting inner journey spiritual before 28, Если very good. кто-то начинает свой внутренний поиск до возраста 28, это очень хорошо. Because 28 is middle, fourth chakra. Потому что 28 это четвертая So чакра. this time, every 7 years, like when you 14, when you 21, when you 28, when you 25, your door is open. Поэтому каждые 7 лет открывается новая дверь. And this time, if you go, your energy go out inward, you can be very good, very successful. If your energy go in, also very good. Поэтому Very если вы successful. пойдете в социум, то вы станете там успешным, а если пойдете внутрь, то преуспеете. So во till внутреннем 28 путешествии. happened it, and then after 35 till go energy little more high, and then after 35 energy go downwards.
Поэтому до 28 энергия поднимается, 35 еще она немножко поднимается, а после 35 So идет for вниз. awakening Kundalini is need any your effort, your awareness is need. Для того, чтобы разбудить энергию кундалини, нужно быть в осознанности. But till 28, easy. Because already you are very full of energy. Но до возраста 28 это легко, потому что вы полны. Just you have to give direction. Вам просто нужно задать You направление. have to push it, giving direction, and then very easy and fast happen. Если вы зададите направление, то это будет происходить легко. So one time coming before 28, and then after, and this time also before 28, if you very strongly meditation doing very strong, you have big chance to be enlightened. И если вы до 28 много медитируете, то у вас есть очень большой шанс идти на правильном пути. After when 35 finish, 42 finish, in end sometime mostly happen. И после 35, 42 уже тяжелее. Just your energy is cool, quiet, not so much want, excitement, not strong and hot energy, hotness finish. Then after also in end one time, one chance come. Но после этого тоже возникает один шанс, поскольку ваша энергия успокаивается, становится более прохладной, меньше страстей. And mostly masters who become enlightened, mostly they become enlightened before 28. И большинство людей, Around. мастеров, которые становятся просветленными до 28 или приблизительно в And этом if возрасте. anybody become before 28, around 28, 29, something like this, and then they can come back. И если они смогут просветлеть в этом возрасте, 28-29, тогда они смогут вернуться, That time their body is strong. поскольку их тело сильно. They can handle it. Они могут это выдержать. And after when your body become weak, Потом ваше enlightenment тело also will становится happen. But then более nobody can слабым. come back because body is very cannot handle it. Телу тяжело справиться, поэтому тяжелее вернуться в тело после And просветления. mostly they become enlightened and they leave the body that time, not come back. И если они смогут просветлеть, то в основном они уходят из тела, не возвращаются. So mostly master, if you sing, you listen about them, they 21, 14, 21, 28, till 30 mostly happen. Поэтому большинство матеров, которые просветлели, это 28, 21, 14. And then they come back and living with body, with enlightenment and share. Когда они возвращаются в тело и делятся своим просветленным разумом. So you are before 28, 29, 30, be hurry. Поэтому если до 28, 29, 30, то очень возможно. Too strong, do it. Meditation and maybe Медитируйте больше. happen. Всё Happening anyhow возможно. will happen. Это случится. And really not in your hand. Но это не в ваших руках. You can try Вы можете whenever you are попробовать, ready, когда вы whenever готовы, you ripe, когда вы then созрели, showering will happen. тогда что-то случится. So 28 till happen it, and physical body till anyhow normally till 35 pupils energy go up and then it start to go down. Поэтому энергия 28-35 еще потихонечку растет, после 35 начинает спадать. Mostly is good enlightenment happen between 21 to 35. If anybody become enlightened, they can come back. Самое лучшее, если человек просветлеет с возраста 21 до 35, тогда они могут вернуться обратно в тело. Because till now body energy also very strong. Потому что энергия тела очень велика в этот момент. And then after body energy going down start, and very difficult to cannot handle that. А потом энергия тела угасает и тяжело выдержать. So Kundalini if waking before 28, very good. Поэтому если кундалини Not просыпается so really not very с strong 28, work. Some awareness has to be. Without awareness Kundalini not wake up. без осознанности кундалини не может проснуться. More easy, very easy happen. Но это легко происходит. And after it, anyhow you have to do hard work. А после этого приходится делать много работы. After it's difficult happen, but if you do, you go in meditation, go in awareness strongly, then any time, even in end, even you 60 years also can happen.
Но после этого, даже если вам будет 60, но вы будете очень сильно стараться, то все тоже возможно. Просто придется прикладывать намного больше And if усилий. you're not aware, even you 21, even you 27, 28, nothing will happen. Но если вы вне осознанности, то 21, вам 27, 28, ничего не So произойдет. for need to Kundalini energy to get up, wake up, need awareness. Так что для того, чтобы проснулась энергия кундалини, требуется Be осознанность. conscious, be aware, be alert, be meditate. Будьте, And then будьте осознанны, it will wake up anyhow. медитируйте, и это придет. More other questions? Еще какие-то вопросы? Если есть какие-то проблемы с позвоночником, может ли это как-то влиять на кундалини и на то, что ей сложнее подняться? If there are some problems with the spine, does it also affect rising the kundalini? Can it influence somehow What problem? spine? Сколиоз, допустим, если... If his spine is not straight, if he has problems like physiological, would it matter? Vertebrae, they're twisted. This is from birth or any accident or something? Это от рождения? From birth. From birth. But it is okay. Sometime, but energy can move anyhow. Энергия может No двигаться problem. не обязательно только прямо. But if it's straight, is very good. Но если прямо, то, конечно, очень So- хорошо. Mostly in backbone, you have nuts, many nuts. В вашем позвоночнике You есть can много touch маленьких you, позвоночников. nuts. Много Okay. маленьких позвонков. Nuts. And when energy you're moving in backbone, these nuts become clear. Когда ваша энергия идет по позвоночнику, то блоки потихонечку тоже рассасываются. And this you can feel if anybody's, just you touch his backbone and you see. If many nuts going like this, means energy is not flowing yet. Если вы дотронетесь до позвоночника человека, вы можете почувствовать эти блоки. So when Если your они energy is существуют, flowing то from энергия backbone, тяжелее these течь. nuts getting very soft, very clean, like you putting hand like this. Otherwise go like this. Если руки легко проводить, то значит блоков не очень много. But energy can move if little bit here there also. Energy like water can move. Но энергия как вода, она может течь, не So no обязательно need только to прямо. worry about it. Так что не волнуйся, Backbone little bit here there, it's okay. энергия все равно потечет. Can be moved. Just you have to be aware more. Просто нужно быть больше в осознанности. I wanted to ask, like, when you say you should watch your thoughts when you're meditating, what does it mean to watch the thoughts? Watch your Thoughts. Thoughts. Что означает следить за своими мыслями во время медитации? watching means when you sit, you close eyes, your thoughts is going. Когда вы закрываете глаза, вы Anyhow you are watching. наблюдаете, как ваши мысли But протекают. Mostly happen when any thoughts come. Just like an example, Часто thoughts происходит come мысли any your приходят. business, Например, мысли о any вашей business работе. thoughts come. Какие-либо мысли о работе. You going just business coming, you remembering your business, Вы, например, Then you вспоминаете making о вашем start plans. бизнесе, делаете then you планы. going automatic, you going in your office, Вам you кажется, talk что вы with your идете в boss, офис, talk with your говорите с colleague. боссом, с коллегами. and just you go on, story going on. И эта история продолжается и продолжается. And you totally lost here И вы абсолютно yourself. You forget потеряли yourself. себя, You gone there. себя. And you are sitting, body is sitting here, but you are gone. Вы сидите здесь, So ваше тело watching здесь, means when you но мысли не watching, здесь. then you know, okay, one thought's coming. Suddenly you remember your boss. Когда вы просто наблюдаете за Okay, мыслями, boss come. вы знаете, If что you мысль not пришла, give juice, not give energy to these пришел, thoughts, then но these вы thoughts can be stopped. не даете This энергии плыть в эти мысли. Then you can be again silent. И таким But if образом you вы go, становитесь and then thoughts you go молчаливыми. with thoughts, Ваш ум успокаивается. go, very far you gone. Мысль You are уходит here от вас sitting, всё body дальше и is sitting дальше. here, but you are gone in your country, your city, even in your office. You sitting in your office in your chair, talking with somebody,
Ваши Nothing мысли is могут there. Nobody is there. приводить You вас are куда here. угодно, ваш Office is город, very ваш far. офис. But this is unconsciously. Но When you такие мысли, unaware, они when you are неосознанны. unconscious, Когда you вы are в sitting here and you неосознанности, gone. вы сидите So здесь, но meditation ваши мысли teaching уже where далеко. you are, you be there. Медитация If учит you are тому, sit here, чтобы вы just sit были here. там, But very difficult. чтобы вы присутствовали в Difficult том as месте, you где close вы eyes, находитесь. your habit, your mind has habit, you just gone. One thought's coming and you moving start. Ваш ум You привык just remember your следовать за мыслями. partner, Мир вы вспоминаете Just о going своем with партнере, doing, making dreams. и вы начинаете making мечтать plans. о нем, какие-то строить Okay, I планы. go now, I meet him, do Сейчас я с like ним this, do like встречусь. that. Мы будем We go делать то, here, we другое. do this, we do that. Пойдем туда или Many сюда. things you just making dream start. Начинаете об But этом if you мечтать. watch, Но если вы этим as you're наблюдаете, watching, it becomes strong, Чем then больше this вы thoughts начинаете coming, suddenly you наблюдать, remember your partner, lover, вдруг вы вспоминаете, he приходит stop. мысль, и вдруг вы вспоминаете Will о be своем stop. партнере, но Then мысли new other останавливаются. thoughts coming, okay, you look it, and Другая it's go, мысль thoughts приходит, will опять go, вы за ней but you are here. наблюдаете, Watching но means не you will уходите be полностью в present. нее. Thoughts come, go, Наблюдать за come, go. мыслями You означает, should что not вы все go with время thoughts. находитесь в моменте сейчас. Watching means Мысль this. приходит, When you watch, you И will be уходит. here. You know Но I'm вы здесь. watching. I'm here sitting. вы знаете, что Mostly вы we are здесь not watching сидите, ourselves. мысли приходят и Always уходят. go with thoughts, go with thoughts, go Обычно with вы thoughts. все время Whole идете day, в ваши мысли. whole life, going with thoughts. Каждый день, всю жизнь. So you are not проводите в present. ваших You are мыслях. not here. Вы не You находитесь в always моменте is сейчас. somewhere. Не здесь. Вы все Never время here. еще. And meditation Никогда здесь. teach how to can be present. Но How медитация to can учит be вас, here как быть and сейчас и здесь. This is meditation. Вот такая Meditation медитация. when you sit, okay, thoughts coming. Вы But сидите, you have мысли to be aware приходят, you are here. но вы when знаете, thoughts что come. вы здесь, Then as Если you will приходит. be watchful, as you will be aware, и вы then просто you will be know наблюдаете. these thoughts come and go. Then other Чем thoughts более вы will coming осознаны, вы then знаете, go. что мысли Then new просто thoughts coming приходят и уходят. and go. Thoughts will come and go, but you Одна, will be другая мысль watch. просто Like приходит и уходит. in И вы просто example, наблюдаете. if you Ну, go например, on the road, если вы just приходите, sit идете на дорогу, near the road, next to сидите road, рядом с дорогой and look the road. и смотрите на дорогу. People coming, cars coming, truck Люди, coming, люди, buses coming. машины, автобусы проезжают. Walk people coming. Somebody come by cycle, somebody come by Какие-то bike, велосипеды приезжают, мотоциклы. and you are watching. Okay, А вы this просто one car наблюдаете. come, then Машина this bus проехала, coming, then this автобус truck проехал, coming, then this bike грузовик coming. проехал. But you not go with them. Но вы с ними не уходите. You should be here. Вы остаетесь Then здесь. you can watch. Then you can watch. Okay, this thoughts coming. Таким образом, And с when you вашими watching, мыслями, then you have distance with thoughts. если like вы просто наблюдаете за мыслями, When you у вас watching есть on the расстояние, road, you дистанция. have distance with cars. It is not. Как и на If дороге, you у don't have вас есть distance with car, дистанция, one car машин. come, suddenly very good new car coming, and you are sitting, you looking, one car just passing, going. На дороге And вы наблюдаете, одна машина Car is проехала, gone, but you другая also go with проехала. car. You are sitting here, but you gone. Oh, I Наблюдать за первой need машиной, car, I провожать want ее car. взглядом. What is beautiful car? I should have this. Думаете о том, Just какая one car прекрасная came. машина. Hey, car is gone, Что такое? but you are busy with it. Но если You just making plans. Oh, how much should be вы car? слишком много думаете, то вы строите So many планы, dollars, so many thousands dollars need. провожаете ее взглядом, I don't и need, ваши I don't мысли. have. Then making plan what to do, which business do, which type get work, money. You are busy. Just car is gone. For single moment, car came and gone. Но But на самом him, деле машина this car проехала makes you busy, и уехала. and you are Больше её just нету. you making plan start. Но вы начинаете You уже are not строить here. свои планы об этой So машине. this is. If you watch, okay, car come, go. Но если вы наблюдаете, Other просто new машина car come, проехала и go. уехала. Old car come, go. But you Новая not. машина проехала, старая Like машина you not be проехала. absent here. You not busy, totally gone in No, this yes, car. it is Just one word come, car, and makes you all 1 hour just you busy with car. Car, Приходит car, в вашу car, голову car. одно All the одно time. слово машина. И вы This целый is день, not. целый If you час watching, думаете о watchful, машине. then okay, car coming, and then Но если вы watchful when you находитесь в you моменте, have distance. если вы находитесь Distance в with состоянии cars. наблюдателя, As you watching it will be появляется stronger. расстояние Thoughts между become вами far. You will и see. машиной между вами. Watch very watching И when мыслями. you have, you will see one thoughts coming and going.
Если вы Other наблюдаете, thoughts вы coming видите, and что going. мысль прошла, You are present. You are not прошла gone. и ушла. So slowly, slowly it Другая will прошла come и ушла. when you sit, Но вы находитесь в watching осознанности. thoughts coming, going, thoughts Просто coming, наблюдаете за going. вашими In мыслями. beginning you always go with thoughts. Вначале Then вы все suddenly you время remember, oh, I am sitting. I am уважаете meditating. ваши мысли, I am watching. уходите в них. Then you bring back yourself again. Then again new other thoughts coming. Then other thoughts coming and Чем coming. больше вы в Many, осознанности, many. тем Because больше вы your unconscious is останавливаетесь full of thoughts. начинаете So many thoughts are coming. Storm coming. But you have to present. You have to be here. When you знаете, что know так you много are the мыслей watching, происходит. thoughts is here, I am watching. I am not the thoughts. Но вы всего лишь Slowly, наблюдаете, slowly и you вы должны understand понять, что I вы am не not the мысли, thoughts. вы всего лишь наблюдаете. Like when you watching on the road, you are not the car. То же самое и на дороге, вы не You являетесь can be машиной. car also. You can go with car. Car можете coming and you пойти с lost машиной. yourself. You И just забудьте go in car самом totally. себе. Dreaming about car, thinking about all the Мечтать о time car, машине, car. думать о ней How все I время, get the машина, car. машина, как мне так Then you lost. получить. If you look Да, вы okay, car потеряете come себя. and go. Okay, I want car, but whenever money coming, whenever happen, Но если вы займете but позицию you can be наблюдателя, busy, то вы busy all the просто time, видите makes машину, you crazy. This пустите is эту not. мысль. So just watching with, slowly watching with, you know, it is distance. And when distance has, okay, thoughts come and go. You are not Поэтому one. дайте себе You are расстояние not going with thoughts. между собой и This вашими watching мыслями. there. This Таким образом automatic вы when you сможете meditate, наблюдать. slowly you understand it, get it. And your vacha will be strong. Then you know one day it will happen, thoughts coming and you, Потихонечку Okay. вам будет Thoughts все легче и come легче and наблюдать thoughts за come and мыслями. like Они movie, приходят и just movie уходят, coming приходят and и going. уходят. One picture coming and То going. же самое в You кино. are there. Картинка приходит Anytime in и уходит. meditation, people look, just close eyes, thoughts, then Уже в pictures медитации. coming, many pictures coming, old Люди pictures, садятся, new. They don't know много which картинок pictures it видят. is coming, but they watching it. Но они просто за And ними then when наблюдают. all your unconscious is clear, И когда then you все feel ваше подсознание emptiness. расчистится, Empty. No останется thoughts. лишь пустота, Very никаких few мыслей. thoughts come. And Очень мало мыслей sometimes будет very приходить. few. Then little gap happen. One thoughts came, gone, И new other потихонечку будет thoughts. образовываться пространство Then между you одной watch. мыслью и Then you другой. watch this emptiness, Когда вы relaxation. будете наблюдать за Silent. этой No пустотой, mind is totally за silent. этим расслаблением, This ваш you ум have будет to come. полностью When your watcher will молчаливым become и stronger, спокойным. then awareness becomes strong. Then no more thoughts coming. Чем Only then сильнее thoughts ваша coming when you осознанность, need. тем When меньше you want. мыслей. Then Мысли they приходят will тогда, come. когда You они say, вам нужны. okay, I want to think. I want to do something. Вы можете Give me себе plans. сказать, сейчас я Then хочу mind подумать, will хочу give plans. построить Then you планы, can- тогда ваши мысли приходят. But it with when you looking, just sit, thoughts come and go. Just look like something else, not like you. Когда ваши мысли Now we приходят во время thinking thoughts медитации, like me. не like ассоциируйте мысли с самим I'm the собой. thoughts. Не думайте, что When мысли thoughts это come in, есть вы. You are very good. You feel very good. Приходят мысли Suddenly очень when thoughts хорошие, coming, no, I can't be good. I'm very очень bad. хороший, Okay, очень you are bad. хороший. Или я очень плохой, Just я you очень become плохой. bad already start. Then your psychology become bad about Но it. вы становитесь Then you feeling психологически bad хуже. Feeling Этих depressed, мыслей. feeling bad, Становитесь более feeling депрессивными. wrong. Just one thoughts coming. Всего лишь из-за And одной suddenly мысли. again an energy change. Your И thoughts is ваша good. энергия You feel, меняется. wow, very good. I'm okay. I'm perfect. I'm Или right. в другой I'm момент good. вы опять думаете, что вы Everything. хороший, вся Just энергия thoughts. меняется. So we thinking we are thoughts. Мы Like, все время but ассоциируемся с really, you мыслями. are not the thought. Но на самом деле мы не есть You are мысли. not the mind. Мы You are не есть behind. ум. Who watching Не these ум. thoughts? Кто Who knows наблюдает these thoughts? за этими мыслями? Okay, Кто you их see, знает? thoughts are coming. Who knows? Хорошо, мысли приходят. Who knows Но thoughts are кто, coming? но кто знает, что эти мысли приходят? That you are. Вы знаете. That is watcher. Вы Who knows this? наблюдатель. Тот, кто Thoughts знает, is, что мысли you know, приходят. thoughts are coming. This type thoughts coming. This type thoughts Вы coming. знаете, что это вот Morning, такие мысли get up, приходят, very bad того mood. мысли приходят. Grumpy, groggy, no good, no fresh, Иногда с no утра life. You say, плохие "I'm мысли very bad." приходят. Вы не But this свежие, thoughts. и вы думаете, ой, очень Then again, плохо. after 1, 2 hours, 3 hours, you are okay. А через 2-3 you часа вы change, опять хорошо feeling okay, себя I'm good чувствуете. This is also thoughts. Это тоже всего лишь мысли. And then when you watching, who knows this? You are good. Who knows? И когда вы просто You are good, наблюдаете, you are кто же bad, знает, You are хорошо high, вам you are или low. плохо.
That's you are. That is watcher. Это вы But знаете. slowly, as you do Вы meditation, наблюдатель. and you sitting, go on, and then you getting started. И чем Then больше you вы not медитируете, bothered тем about больше вы понимаете. Any thoughts coming back? Okay. Мысль пришла, и Thoughts ушла. coming good? Хорошо, вы Okay. просто I'm наблюдаете. here. Я здесь, I'm я not this. в I'm моменте настоящего. Then Я не здесь и you не там. can watch it. You have distance. Watching means you have distance with thoughts. Наблюдать означает иметь Distance. расстояние от мысли. You are not like mind. You will be distant. Mind Вы is не here ум. and you are here. Ум, You are ум no. здесь, This is а вы в going другом on. месте. I'm here. Мысли в уме, But вы it will здесь. come with as you do. Go on watching meditation. Meditation means watching. Но это Whatever придет, happening, потому I что watch. медитация означает And наблюдать. then when you watching, then what will happen? When meditation you do, you become two part. One part is this and one part Когда is вы this. This is медитируете, вы mind разделяетесь and this is на watching. две. And this part Одна- watching this одна- part. Одна это And ум, as а much другая as you watching наблюдатель. this part, И наблюдатель this you have наблюдает за distance. умом. Sometimes distance big, sometimes very big, sometimes И small. расстояние между Depend on your умом distance. и наблюдателем So watch бывает means разным. then you Больше, have дальше. distance with everybody. Distance with him, distance with her, distance with Так же, как и everybody. Little физическое ваше distance. тело. No Оно имеет anybody glue. расстояние But mind от is других тел. Mind is just here. Но ваш Therefore ум, you он thinking you are the mind. близко к вам, поэтому вам You are кажется, the что вы thought. есть ум, что But вы as есть you have мысль. distance watching, И then you чем know больше I'm not the расстояние thought. между умом I'm something else. и And that наблюдателем, is reality. тем больше вы That понимаете, is что вы что-то That is другое. watching. But И it такова will come реальность. when you do meditation and slowly you Для этого вам getting нужно started. больше медитировать, и все будет coming проще in this way, понимать, watching. что такое наблюдатель, что такое мысль. No, I saw some people, they just follow their feelings. Я видел, Like they feel something, they do. And like me, I am a mind person. I just think with mind, take a decision and then go with it. So can you little bit make it clear, like should I also, go for my feelings, or how can I, start to like feel my feelings more? What I should do? I want to little bit clear. I am a little confused in it. Sometimes I feel that feeling person is right, I am wrong, and sometimes I feel that this feeling person are completely just disorder, and mind is always right. But can you little bit make it clear? Вопрос о том, Притош говорит, что он человек ума, но есть люди, которые руководствуются больше своими чувствами. И иногда ему кажется, что эти люди правы в принятии своих решений, а иногда ему кажется, что они абсолютно нелогичны и нет никакого порядка в их действиях. Каким образом он должен... Feeling coming, who has heart, no, hardly. Mind coming, thoughts coming from mind. And both is right. This is not, Чувство приходит из сердца, mind is not right, а or мысли feeling приходят is right. из ума. But when they both оба are правы. communicate to each other, harmony with each other, Но если они then very good happen. друг с другом Only mind, общаться, much то confusion, получится this, гармония. this, Если слишком много ума, But when heart feeling coming, when you very much in heart, clear feeling coming, I go with this. то I очень do много with this. волнений. А если вы в It will сердце, happen. I то больше should do that. ясности. Totally go there. But feeling with can change any moment. но ваши чувства могут меняться каждый This момент. moment this feeling, next moment no. No energy not go. В Energy один not flow. момент приходит Don't want энергия, to в go другой there. момент нет Okay, энергии not going there. и нет So чувств. feeling with happened. But who are mind people, they has to listen the feeling also. Но те, Because кто в уме, decision должны coming тоже from больше mind. тоже больше Feeling обращаться к своим come and чувствам. decision come from mind. Mind will be decided. Потому что Okay, приходит do this ощущение, or и not. решение приходит из ума. Go here or not go here. Feelings coming. When feelings coming and only feelings happen, then also very chaos. Very Если только руководство своими чувствами, то Emotional. много хаоса many приходит. emotions happen. Слишком много Only эмоций. feeling. When with feeling awareness together, Если чувство Mind и осознанность become when вместе, awareness and feelings also come. Feeling will show you way,
what to Потому do, что, and mind will say you, yes, go it. потому Go что for чувство it. вам показывает Only mind, направление, not а right. ум говорит, да, Only идти или feeling, не feeling, идти. not good. Поэтому Only только feeling will чувство always или только ум нехорошо. very shaky, very unstable. What to do this, do not do this, don't love this, do this, always. Делать то, делать But many другое. feelings together can be. Если много Anytime. чувств, то очень много сомнений. It's normal life. You have partner, В lover, вашей обычной жизни у вас есть one part партнер. feeling, okay, I want to go him. Одна часть вас говорит, хорошо, я хочу идти с ним. You start to go, no, I don't want to go А him. другая часть вас говорит, нет, вроде не Then you хочу. stop. He did this thing me, he said me this, he Потому said что он me мне this. сказал то, сделал мне то. And then when both feeling coming, go one part go here, one part go Когда want ваше to go, чувство, one одна part часть want to ваших go. чувств идет в одну Then сторону, mind другая в should другую be сторону, тогда Mind можно will послушать ваш разум. Mind will decision coming from mind. Потому What что to do? решение принимается So умом. when Что both делать? are together, Поэтому then если is right. и чувства, и Therefore разум сочетаются, meditation makes your both тогда это energy, правильно. male, female, both energy make balance. И в медитации ваша And и женская, both и are мужская each other энергия together. развивается. Communicate harmony with each other, then the right thing И is если два начала Only сочетаются, mind. то приходит гармония. Только разум. then you don't know what is right, Тогда вы не знаете, что есть what правильно, can be right. что можно. No much правильно. feeling for it. Нету никаких чувств. Only отношений. mind want. Mind, when too much mind cannot understand others. Когда слишком много What? ума, невозможно понять других. He think what he want, Что они думают, что они хотят, how she feel, как How они чувствуют can happen? себя. Что mind может cannot. случиться. Mind is not very sensitive, not much open. Потому что ум не очень When heart- чувствительный. Heart with you can feel your feelings, others' feelings, А сердце не Everybody может feeling почувствовать you и can свои feel. чувства, but и decision чувства should be других. with mind. Но When решение both должно are приниматься умом. Together, И поэтому нужно communicate to использовать each other. оба. then right thing happens. Если они будут One встречаться, thing, тогда будет always гармония. no good. Only heart, no good. Only mind, no good. Только сердце When mind and heart принимать together, решение нехорошо, then только is умом right. тоже нехорошо. And it will happen. Who are more mind people, they do meditation slowly, their feelings will be open. Поэтому те, кто Their больше в heart уме, will be open. Who are посредством more heart, медитации больше открывают they will be сердце. more aware. А те, кто больше в Because сердце, only посредством emotions, медитации будут более very осознанны. Emotions can be, this moment you feel, I love him very much. After 1 hour you feel, Эмоции oh, I постоянно take колеблются. knife and kill him. В один момент вам кажется, я очень люблю его, в другой момент вам кажется, я его убью. Сейчас. Now you say, oh, I love you too much, nothing except you. Сейчас Only вы говорите, you, я you, люблю you. только тебя, никого кроме тебя. After 1 hour, 2 hours, I Через hate час you. я тебя I ненавижу. don't want to see, Я не хочу тебя never want to никогда see your видеть. face. Никогда не хочу твое видеть лицо. This is emotions. Это ваши эмоции. Very much emotion. Emotions anytime changing anyhow. Эмоции все время меняются. And if your awareness is there, Но если ваша then you will осознанность see both. присутствует, One moment I love, same person, I cannot be without her. You are my life, I can be life with you whole life. когда вы Can be понимаете, with этот you. человек, And которого after вы few hours, любите, no. I never want to see you. Go out of my life. в Finish. таких ситуациях, что вы в This один момент любите, в другой happen. момент ненавидите, такого And не if your происходит. awareness, you will see, okay, this moment, this feeling coming, this moment, this feeling. Ну, если вы в And осознанности, if your вы awareness можете is просто not there, принимать все эти моменты. can go with it. You will say, yes, I hate you, very much hate you. Например, After вам few кажется, hours, что вы after ненавидите how человека, и вы no. скажете себе, How да, I can be хорошо, without you? я тебя I ненавижу, only can be но через with you, час вы опять nothing I будете cannot думать, think как же я about могу it. быть без тебя. So, but when both is together, mind and heart together, looking to each other, Но когда ум и Harmony сердце with each other. смотрят в направлении Then друг друга, приходит and приходит meditation гармония. makes sense. И Your heart медитация is less, позволяет вам meditation makes сделать your heart is open. ваше If your сердце mind открывается. is less, makes mind Если у вас mind also больше good. ума. It is not. Mind is not. If mind has with heart, then is right. Если ум вместе с сердцем, Mind то want это to правильно. go fast. Cannot sit, cannot think Ваш right ум or все время wrong. бежит, не Heart может can think остановиться. right or wrong.
when both energy is right. So Если both обе has to be энергии developed. циркулируют вместе, This is not only one will be developed. But somebody more Хорошо. mind type, somebody more поэтому нужно feeling развивать и type. ту, и другую энергию. Different. And slowly you come in 50-50. 50% this, 50% И this. Then you потихонечку, can use чем, both. чем больше вы медитируете, Then is right decision. тогда приходите Otherwise к before, балансу 50 на sometimes 50. yes, sometimes no, sometimes good, sometimes wrong, always happen. Все It's что not угодно может complicated. произойти. Иногда вам кажется, So что вы develop правы, both. иногда не Has правы. to be developed. Heart feelings also is right, and awareness Вы должны also понять, is что right. Both things is right. и When чувство feelings with это awareness, правильно, then и very. осознанность это правильно. Then feeling will say what to do. Awareness say yes, this is right. Поэтому No. если вы будете себя развивать, то ваше чувство будет говорить, что Otherwise делать, difficult. а ваш разум будет говорить, делать или нет. So it will come slowly. Both is developed. Then you know what is right. Everything what's right. Поэтому потихонечку Okay. все будет So we развиваться. finish now. Before finish, we do music. Сейчас мы Tomorrow. послушаем музыку. Something fun. And now 20 minutes after we have meditation. Через 20 Today we минут будет do медитация. one meditation, Nataraj. Медитация Nataraj на is the Тарадж. name of Shiva. Это имя Шивы. Shiva also, sometimes he like very much to dance. Шива тоже очень любил танцевать. Inside he dance, very big dancer. Внутри себя он был очень So большим Nataraj, танцором. this meditation 45 minutes. Music start. Just you go with music. How body want, slow, fast. No any make system. How body flow. Just go with it. 45 40 минут minutes будет just музыка, dance, и dance, просто dance. танцуйте, как вам говорит Then ваше тело. 50 minutes relax. Relax.